Самая большая ценность для человека – время. Когда у нас есть возможность посмотреть на текущие события в своей жизни как бы со стороны, то мы можем быстрее и сознательнее пройти уроки жизни и не упустить возможностей. Кто я? Откуда я? И куда иду? Своим ли делом я занимаюсь? Как заработать больше денег? Мой ли это человек? Как будут развиваться мои отношения? Когда у меня появится возможность иметь детей? Когда я смогу построить семью? Что мне нужно сделать, чтобы улучшить отношения в семье? Многие знают, чего они хотят, но единицы знают, что им действительно нужно. Зачастую мы выбираем не самый гармоничный путь к своим целям. Благодаря астрологии мы можем найти более простую и верную дорогу. Чудес нет, есть знание.